Кирюша сидит и так вовлеченно собирает вот этот конструктор, который мы ему подарили на 1 сентября, на День знаний. Очень качественный металл, прям все сделано хорошо. Такая вот фирма. Так, а кто же производитель? Производитель. Россия. Ну, качество, девчонки, да, обалденное. И интересно ребенку, смотрите, такая вот. Что-то отвертка, по-моему, да, называется? Да. Отвертка, вот здесь вот болтики, смотрите. Кирюша, тебе нравится такой конструктор? Да. Да, ну молодец, он вообще любит вот собирать, такой вот, разбирать. Ты, наверное, инженером, как папа, да, будешь, Кирюш? Да. Да, молодец. Ничего себе, это ты сам вот по инструкции все собираешь? Нет, это не помог папа. Помог папа? Ну, молодец, папа какой. Ну, а, девчонки, если вы хотите, чтобы ваши мужья с сыновьями проводили больше времени, покупайте вот такие вот конструкторы. Лего Кирюша сам может собрать, а вот такой вот уже надо с папулечкой собирать. И как раз они с папулечкой проводят. Я Лего тоже был папой. Ты Лего тоже с папой Я собираешь? уже покупил. Это колесики, да? Это что? Это новая штука. А вот их две, Я смотри. видел такую. А вот это что такое? Это ключ какой-то, это ключи, Кирилл. Это гаечный. Гаечный ключ, да, да, молодец. А это руль. Ну, в общем, собираю. Классный конструктор. Если у вас мальчики, рекомендую. Сегодня как раз время уже красить свои волосы. Взяла краску от компании Oriflame. Сейчас в текущем каталоге на нее хорошая скидка. Буду затариваться. Девочки, крашу волосы раз в месяц, потому что черные волосы в таком активном солнышке, как у нас в Крыму, выгорают. Ну, уже и седина. И седина же она спереди и очень быстро проявляется. Много красок перепробовала, периодически экспериментирую, но всегда возвращаюсь к краске от компании Oriflame. Девчонки, она действительно мега крутая. Сейчас она в каталоге 269 по цене каталога и минус 20%, если вы консультант. Получается очень выгодно. Она бережно, но при этом очень качественно, хорошо окрашивает ваши волосы. Черный цвет такой красивый, благородный. Я всю жизнь с черным цветом и всегда крашу черный цвет. Поверьте, я уже очень много красок перепробовала и знаю, о чем я говорю. Блеск сохраняется на очень долго. Волосы себя чувствуют просто прекрасно после прокрашивания вот такой вот краской. Потому что в составе масла, и масла такие хорошие, качественные. Эта краска сделана в Италии. 1.0 у нее код. И вот, если кто-то хочет зарегистрироваться в Oriflame, покупать для себя вот даже краски, ребятки, это того стоит. То напишите мне, я вас обязательно зарегистрирую. Всем добрейшего утра. Веду Кирюшу в садик. Кариночка идет в школу. Школа здесь рядышком. Карина так вкусно надушилась манталем. Модная девочка. Ой, как свежо, так хорошо. Ты как, здесь у вас открыта калитка? Да, ну все, давай. Пошли я тебя сфоткаю красивенькую. Карин, целуй Кирюшу, Кирюша, целуй Каринку. Мои вы лапочки. Все, Кариночка, чтобы ты сегодня 5 получила. Пошла моя красотка. Благо здесь рядышком школа, и мы с Кирюшкой потопали в садик. Кирюша взял свой новый конструктор. Покажи, Кирюш, какая машина получилась. Вот, ну очень интересно. Тебе понравилось очень? Ты еще хочешь, чтобы мы тебе купили такой конструктор? Его нельзя купать. Его можно купать у гипозы. Его можно обрать у какую-то другую машину. Но мы тебе еще купим, может, там есть какой-нибудь трактор или велосипед. Посмотрим. Дворик такой здесь у нас красивый. Оставила сыночка в садике, он так расстроился, у него был друг Слава. И они вот ходили в садик. И вчера они, по-моему, или позавчера, позавчера точно были, вчера не помню. И сегодня мы его встретили, он пошел в школу.
Говорит, долго думали, идти, не идти. Думали, если будут онлайн, то не пойдем. Но им сказали, что онлайна не будет, поэтому они решили пойти. Кирюша так расстроился. Говорю, ну ничего, найдешь других друзей. В общем, оставила его так. Хочу так кофе выпить. Поздно легла спать. Камилка что-то фестивалила. И теперь такие у меня не выспавшие глазки, мешки под глазами. Надо бы сейчас патчи поклеить, чтобы вот хоть здесь немножечко разгладить и открыть глаза. Сегодня привезут камин. Его будут собирать. Где-то, наверное, час привезут его. Поэтому дел сегодня очень много. Сейчас попью кофе, немного поубираюсь. Надо с Камилочкой пойти погулять. Прийти, приготовить, кушать. Камин привезут. Уроки сделать. Карине задают. И задают много уроков. Кирюше задают. Плюс еще дополнительные. Ну, в общем, дело не в поворот. Сейчас протираю пыль с этого комода. Все никак не могу поменять ручки. Уже сегодня открывала и сломала вторую ручку. Думала, сейчас попротираю здесь все и пойду с Камилочкой гулять. Но нет, сейчас мне позвонили, сказали, в течение часа привезут вот сюда наш каминчик наконец-то. Но ради этого стоит отложить на чуть попозже прогулочку. Здесь у меня чупики натуральные, зайчерб. Я их спрятала, дети сюда не лазят. Поэтому спрятала. Здесь у меня такие вот коробочки из-под очков. Я их приспособила. И теперь я деньги распределяю по необходимости на то или иное. Девочки, я такая транжира. Я вообще не умею накапливать деньги. Если кто-то из вас умеет, напишите, пожалуйста, свою схему накопления мне в Инстаграм, в Директ или в ВК. Пишите лучше в ВК и в Инстаграм, потому что в Одноклассниках я очень-очень редко бываю. Поэтому вот эти две соцсети, в которых я бываю часто, но и то ВКонтакте не так часто, как в Инстаграме. Вот я учусь накапливать, инвестировать деньги, потому что у меня муж неплохо зарабатывает, но тем не менее я их так транжирю, что нам иногда ни на что не хватает. Давай. Чего ты рзешь? Камила, давай. Давай, причесываться надо. Ужас. Пока если берешь хвостик, это можно с ума сойти. Смотрите, она как змея извивается. Так запутанные волосы, их надо причесывать, Камила. Да, подожди. Ой. Стой. Фу, пока я сделала хвостик, я уже вся спарилась. У Камилки понимание, оделась, сделала хвостик, все, значит, надо гулять. Привезли камин. Спускаюсь открыть двери. У нас Камилка прогрыла провод домофона. Ну, еще пару лет тому назад. Но мы его не устанавливаем, потому что все, кто к нам приходит или звонят, мы живем на 3-м этаже, или спускаемся, открываем двери. Сейчас буду его собирать. Вот он наш каминчик. Сейчас они его еще будут собирать. Такая огромная коробочка. Все, они сейчас уже подняли. Будут собирать. Подъем каждый этаж 150 рублей и доставка 400 рублей. 750 рублей еще вот за это все заплатили. Ребят, в общем, пришли сборщики камина. Я вообще не думала, что это так дорого сборка, потому что мы по безналу проплачивали его. В общем, 2500 сборка. И он стоит такой, говорит, а я не знаю, как его собирать. Нахрена ты тогда такие деньги берешь? Ну, в общем, договорились, что в мебельном остаются эти наши деньги, потому что мы там всегда делаем заказ. Всегда, в принципе, все собирает мой муж сам. Вот, и Леха сам соберет, она ему сейчас скинет схему, и 2500, как бы, ну, это, мне кажется, очень дорого за сборку такую. И вот он как-то неправильно начал собирать вот отсюда, потому что он тяжеленный, и туда бы он сам его не перетащил. Теперь вот сейчас Леха будет его перетаскивать туда, и вечером будет с отчимом его собирать. Короче, Леша собрал за 10 минут
камин, тот, который якобы специалист по сборке мебели, не мог собрать 40 минут. Вот так вот он выглядит. Смотрите, как огонь горит. Ну, вот здесь наверху еще будут всякие разные штучки красивые. Здесь большая такая поверхность. Разгуляться есть где мне всякими штучками. Потому что если не поставить туда никакую декорацию, не очень красиво, мне кажется. Смотрится как-то пусто. Пульт. Вот папулечка дает пульт. Так его можно выключить. Так зимними вечерами закрыть блокауты и смотреть фильм, наслаждаться каминчиком. Но теперь у меня дилемма, куда поставить эту стойку. Пап, как ты думаешь, куда эту стойку поставить? Цветок выдвинуть? Ну, пока туда никак. Надо где-то здесь его приспособить. Давай, как гримерка какая. Так, надо пульт вот сюда, наверное, прятать, чтобы камера его не забрала никуда. В общем, девчонки, давайте советуйте. Вот таком-то выглядит, куда эту стойку приспособить. Сзади там уже всякие штучки для занятий, наши коробочки. Кариночка, тебе камин понравился? Как тебе первый день в школе? Нормально? Ну, рассказывай, что ты делала в первый день в школе, Карин? Ничего. Как это ничего? Ну, что получила? Ничего. Вам еще оценки не ставят? Как тебе новые учителя? Нормально. Запомнила, как их зовут? Угу. Как? Учитель истории или что у тебя сегодня было? Ольга Анатольевна. Это у тебя классный руководитель. Математичка. Не математичка, а ведет математику. Математичка. Угу, так нельзя говорить. Почему математичка? Я взяла яблоко. Уже второе. Только его пытаюсь съесть, прибегает Ками, съедает. Ух ты, увидела. Она, смотри, какая глазастая. Тебе понравился каминчик? Ну, надо, да, декорации какие-то наверх, потому что без декораций как-то вот эта стена смотрится очень пусто. Большой кусок стены. Некрасиво. Да, поэтому нам надо срочно покупать декорации. Сельмуся, скажи всем селям алейкум. Всем привет, привет. А мы приехали на море. И Селимусечка ехала со мной в машине без мамы. Мама ехала его в другой машине. Они забрали Кирилла с Каринкой. А мы забрали Камилку и Чичимусика маленького. Тиму сладкий. Настоящий курортник. На шезлонге. Кстати, после обеда вот здесь вот на пляже можешь лежать на шезлонгах. Тебе никто ничего не скажет, за них надо платить. Мы вот заняли здесь шезлонг. Посерединке. Сидели, печенье ели. Камила убежала в море. Леша хорошо как раз с Морденом стояли на берегу, словил ее. А где печеньки? Давай мне даем. А мне понравилось. Ай, давай. Сбежала, ты представляешь? Я только хотела, ей печеньку дать, руку одну освободила. И она как-то освободилась и бежать давай. На, Камилочка. Так я даю, она не очень хочет. На, будешь? А дай кукурузные палочки. А вон серемуха. Эта рыбка опять сбежала. Слушай, она опять убежала. Так ей надо, Лёха, ходить в плечик и пусть плавает. Еще одна рыбка. Слушай, вот удобно, да, если был бы во дворе бассейн, можно было бы ее утром запускать и вечером оттуда ее забирать. Она целый день бы плавала. Но она, мы когда были в аквапарке, она плавала целый день. Нет, все, бассейн каждый день. Вы запустили на телефон. На утро уже не там плавала. Вы запустили туда? Ну, я надула его. Вот, смотри, час плавали, она плавала, и сейчас опять.
Для чая одеть плечики. И пусть плавает. Чистая водичка. Теплая. Селимуська. Он так интересно загорел. Смотри, у него грудка светлая, ножки, ручки черные. Селимуся. А водичка вообще, да, супер? Классно. Ками опять убежала, я только что привела. Нет, давай по очереди. Марлен, теперь твоя очередь. А что один ты сохнешь? Ты единственное выходной, иди плавай. Селимуся, значит, твоя очередь. Эльмас, твоя очередь, давай за покамилкой. Селимуха. Смотри за Селимухой. Селимуся, нельзя так делать. Не забирай у девочек. Все, девочки убежали от тебя. Бери ведерко. Бери ведерко, на. На, бери, пошли. Да. Что там, Селимуся? Так. А вон Эльмаска. Ты папу зовешь, Селимуся? Папа сейчас придет твой. Папу зовет. Мамы нету, папы нету. Остался ты с Тизешкой. Вон Кирюха идет с пончиком. Эльмаска с Камилкой плавать. Ты с кем будешь плавать, Кирюш? С Эльмаской? Ну давай. Человечек куда-то ведет. Пошли, пошли сюда, Селим. Идем. Идем. Карин, что, загораешь? Позови Селима. А он к Эльмаске поплыл. Селим, иди сюда. Биби. Я тоже хочу с ним поплавать. Загораем с Селимухой. На, смотри, Селимчик. Смотри, я тебя снимаю на камеру. Ты куда пошел? Бабака твой ушел. Ты к бабаке? Да. Кнопка, вернись обратно, я уже устала за ним ходить. Иди сюда. Селимуся. Селим. Лёх, ты помнишь своих таких детей в таком возрасте? Нет. Вон они уже выходят из воды. 2 час плавают. Кирюшка, Каринка, Ками. Наплавался? Да. Вон Селимуха. Иди давай, снимай плечики и полотенцем вытирайся. Русалка Ками плывет. Каринка. Наплавались? Да. Ты еще хочешь поплавать? Не деритесь.